Всем добрый день, всем здравствуйте. Добрая хата всех вновь приветствует. Дорогие друзья, перед Новым годом было видео о стяжке, которая у нас стучит, отходит. Мы вот там ее усилили. Мы в итоге в конце видео мы посмотрим, привели ли эти наши меры по усилению вот этой сухой, полусухой цементно-песчаной стяжки каким-либо хорошим положительным результатом. И вообще будет сегодня видео о том, почему иногда вот эти цементно-песчаные полусухие стяжки трещат, почему они отходят от основания, в чем разница между полусухой цементно-песчаной стяжкой и стяжкой, которая тонкослойная в мешках. Поговорим, как все правильно сделать. Наглядно я буду здесь отбивать. Посмотрите, как оно где и какая стяжка, как хорошо держится. И вы наглядно во всем убедитесь. Это видео основано на многолетнем опыте. Это не теория. Я лично эти стяжки делаю, заливаю, многократно сбивал, участвовал и разговаривал в заливке с людьми, которые машинными способами заливают, с многими мастерами, консультации со многими специалистами. Здесь вам будет конкретное видео, вся правда. И такое обобщенное мнение от людей, которые в этом действительно что-то понимают, разбираются, сталкивались с этим и на протяжении 10 лет работали с ними, видели, как они в процессе эксплуатации себя могут вести, какие могут быть подводные камни. Поэтому вот такое будет видео, обо всем мы здесь поговорим, проверим, все будет очень интересно. Ну и в конце, как я говорил, посмотрим, вот это усиление наше привело ли к каким-то положительным эффектам. Итак, начинаем, дорогие друзья. Что у нас имеется? У нас была вот эта стяжка, да, и она, вот она, мы уже кусочек сбили, и она со временем начала отходить. То есть, она лежала, в принципе, у нас. Но со временем, вот прошло где-то полгода, и посередине, она начала подниматься. Это у многих бывают такие вопросы, то есть, когда мы заходим откуда-то, да, и вот такой вот звук. Поняли, да? Ну, это визуально, оно так, когда вот вы, у многих бывает, вот вы заступаете из другой комнаты откуда-то, да, на свой пол, и он как будто проваливается вниз. Все, это уже начинаются очень плохие процессы в этой стяжке происходить. И вот, чтобы такого не было, мы поговорим сегодня, какие могут быть причины, последствия, и вообще более конкретно углубимся вообще во все вот эти вопросы. Вот так вот. Смотрите, дорогие друзья, я сейчас возьму телефон и буду вам снимать. Может, будет чуть трясти, но как бы думаю, вы все поймете, в принципе. Итак, смотрите, у нас здесь вот этот вот кусок, весь пол залит был цементно-песчаной стяжкой полусухой. Слоем разным. Где-то слой у нас был 2,5 сантиметра. Вот здесь вот, допустим, где-то 2,5. Вот там вот уже где-то 3,5. Соответственно, где больше слой, она уже и получше держится. И, как видите, она у нас изначально, в принципе, была так нормально держалась, но потом начала отходить. И вот смотрите, я вам показываю, что сейчас, как эта стяжка у нас со временем начала подниматься. Вот сюда я монтировочку хоба, и смотрите, может будет видно. Оп, видите, она вообще полностью вся, ее вот так вот можно поподнимать. Видно, да? Она везде вот так вот поднимается. Ее только подцепил, и все. Она везде так вот поднимается. И это очень, в принципе, плохо. Я вам сейчас возьму молоточек и покажу, как она легко снимается. Смотрите. Видно, да, что она вся уже... вот туда обратите внимание, может быть видно. Все дребезжит. То есть она вся просто ходит ходуном. Я сейчас возьму телефончик, дорогие друзья, в другую руку. Мне чуть-чуть неудобно, я извиняюсь. Но смысл вы всего, в принципе, поймете. То есть видите, да? Туда обратите внимание.
Все, он видится, да, ходуном ходит. О. Видно, да? О. Смотрите. Все ходуном ходит. Видно, да? Вот сюда обратите внимание. То есть стяжка у нас отошла от пола. Сейчас об этом поговорим более подробно, чтобы вы понимали и правильно все изначально понимали. Это очень такой главный момент. Я сейчас установлю все-таки телефон. Я вам, потому что все трясется, дорогие друзья. Но, извините, может быть, за качество съемки, может оно чуть-чуть не очень. Но у нас задача здесь не красивая картинка, а понять какую-то правду. Поэтому вот так вот. Вот так я закрепил его, думаю, будет нормально. Вам видно и меня, и буду сейчас вам рассказывать. Смотрите, в чем здесь суть нашей беды. Надо сразу разделять стяжки, какой вид стяжки, и на что мы эту стяжку делаем. Если у нас идет вот такая полусухая стяжечка, она, в принципе, может к полу нашему, да, к основанию, и не прилипать. И ничего здесь страшного не будет. Если она достаточно прочная, а здесь она у нас, в принципе, такая достаточно прочная стяжка, да, то есть она достаточно твердая. Потому что цемент с песком, она сверху приглажена, она достаточно твердая. Она может к нашему полу, вот этому, к основанию, и не прилипать. И это, в принципе, нормально. Здесь в этом ничего такого страшного нет. Но в таком случае что должно быть? Во-первых, по периметру везде, должна быть поклеена демпферная лента. Ну, демпферная лента сантиметровая, пожалуйста, какая в принципе угодно. У нас вот было сделано, это застройщик, вот такую худенькую, тут, наверное, 4 мм ленту заложил. То есть, и она у нас была не везде. То есть, там вот здесь вот она идет, она здесь вот заканчивается. И здесь ее уже нету. Я вам сейчас сниму прямо от пола, да, чтобы не быть голословным. Сейчас монтировочку возьму. О, видите, как оно снимается? Смотрите, пожалуйста. Видите, она к полу не прилегает. И видите, никакой демпферной ленты нету. Стяжка, вот там вот можно видеть, ничего уже нету. И то есть, вот в этом месте, да, и вот в этом месте тоже. Вот этот целый участок, грубо говоря, да, то есть вот там вот, и вот там вот, она у нас, получается, упирается прямо к стенке, вот здесь вот, и все. И что происходит, когда у нас эта стяжка упирается к стенке? Соответственно, как я уже сказал, стяжка это может, так как она к полу у нас не прилипает, да, а просто на ней на полу лежит, она может расширяться чуть-чуть, может чуть-чуть сужаться. Это нормальные процессы для стяжки. И если бы, внимание, везде была наклеена демпферная лента, сантиметровая, грубо говоря, то ничего бы с этой стяжкой не случилось. То есть она бы как надо и расширилась, хоба, сузилась, и она бы, вот, грубо говоря, такими вот пластами, то есть одним большим пластом, да, цельным, она бы лежала, и все было бы нормально. Соответственно, если у нас она начинает расширяться, так, в ширину, в длину, и здесь у нас уже все, она упирается в стенку, или там упирается в стенку, что происходит? Понятное дело, туда ей ходу нету, ее начинает где-то поднимать ее начинает. Это может быть посередине комнаты, может это в стороне в комнаты, неважно. И ее начинает поднимать, некоторое время, ее может поднять чуть-чуть, и вы просто вот так вот будете чувствовать вибрацию, как будто проваливаетесь чуть-чуть под пол.
Это, так сказать, еще полбеды. Но может следующее произойти. Если вы ее где-то больше подняли уже, да, и вы там нагрузили что-нибудь, вот кухню, допустим, поставили, да, может пойти трещина, поняли, да, и часть стяжки ляжет на пол, соответственно, часть стяжки будет висеть, и все, и будет очень уже плохо. И будут проблемы. Если у нас особенно какая-нибудь плитка, теплые полы, будет очень большая проблема. Поэтому, первое, можно такую вот стяжку делать, и она к полу может и не прилипать. Но тогда что нам нужно? Во-первых, это везде демпферная лента. Чтобы вот эта стяжка на полу большим пластом, куском большим, да, на площадь, на всю площадь комнаты лежала, и ничего страшного не будет. Она прочная, и она приглажена, она у вас трещать не будет. Поняли, да? То есть она будет, грубо говоря, большим пластом у вас лежать, у нее имеется толщина большая, и она не потрещит, все будет нормально. Если будет расширяться, она будет спокойно у вас гулять туда-сюда, и вопросов никаких не будет. То есть первое, демпферная лента при именно вот такой стяжке, это основной и главный момент. Следующий момент, если делается такая стяжка, у нее должна быть толщина побольше. Вот именно для такой стяжки важна толщина. Толщина должна быть минимум 3 сантиметра. Ну, это минимум. Но лучше 4 от 4 делать. От 4 сантиметров. Это в идеале. Почему важна толщина? В чем здесь смысл? Давайте здесь разделим основание, когда у нас плита, то есть прочная, или какой-нибудь бетонный пол, и мы на него льем стяжку. И второе основание у нас будет, это если мы на пенопласт или на какую-то гидроизоляцию делаем. Эти два момента разделим. Первый момент, смотрите. Если мы льем на прочное основание, допустим, на бетонную плиту, почему важна толщина? Потому что, когда стяжка у нас толстая, 4, допустим, сантиметра, она имеет большой вес. Понимаете вы, да? Большой вес. И она за счет своего веса, она давит, да, как бы, на пол. И все нормально, и не отходит. И если надо, она просто расширяется. Это, во-первых, почему нужна толщина, чтобы она нормально прилегала, да, имела вес, лежала, грубо говоря, монолитно, как плита, условно говоря. А во-вторых, если вот для такой стяжки сделать маленький слой, она может потрещать у вас, пойдут трещины. Она вот у нас такая прочная, да, прочность, здесь цемент, песок, большая прочность у нее. И если худзикий слой, она может потрещать. Поэтому 4 сантиметра до данной стяжки, если она к полу не прилипает и свободно играет, и демпферная лента, и никаких вопросов тогда не будет. Второй вариант, если у нас ложится данная стяжка, заливается на пенопласт или какое-то непрочное основание. Гидроизоляция, пенопласт, пеноплекс, без разницы. В принципе, тогда то же самое. 4 сантиметра. Но я бы лучше сделал уже 4,5-5, в идеале 5. Уже тут в зависимости от того, насколько ваш пенопласт, какую имеет прочность, допустим, да, как он там приклеен, поняли, да, вот. Если все нормально, он аккуратно везде прилегает, нигде там не ходит, пустот нету, хорошо, можно, в принципе, 4 сантиметра, но лучше побольше, чтобы было надежно. И еще тогда можно заармировать эту вот как бы стяжку, тогда вопросов не будет. У нас будет следующий принцип, да, она будет на пенопласте, такой звук будет глухой иметься. Но в этом нет ничего страшного, потому что она у нас лежит, грубо говоря, как сплошная бетонная плита. Она твердая, она имеет большой вес, и она просто лежит на вашем пенопласте или на полу. И все супер. Это очень важный момент. Люди просто путают некоторые и говорят, вот процентов, наверное, 80 спецов. Заливаем цементно-песчаную стяжку, должно быть минимум слой 4 сантиметра. А почему это так, никто не говорит. Так вот, 4 сантиметра именно важно вот для таких вот именно стяжек. Именно для полусухих, которые к полу могут
не сцепляться с полом, так, который на пенопласт, вот для таких стяжек эта толщина имеет значение. И армировка и для них тоже имеет значение. Если неправильно сделать, вы видите, что может быть, какие последствия. Она может у вас чуть-чуть подстукивать со временем. У нас она тоже вот здесь вот, в принципе, сильно не стучала. Прошло время, вот сейчас зима, дали отопление, чуть-чуть начало, и уже посредине все, начала она у нас подниматься. Уже подстукивает. А что дальше будет, никто не знает. Потому что, видите, вот там она уперлась, вот здесь вот я вам сейчас тоже не отбивал специально. Видите, тоже никакой ленты нету. И маленький слой тоже вот она уперлась, видите, там в углу, потом отсюда, наверное, не видно. Ну, вон там вот, сейчас вам покажу, можно будет видеть. Там она тоже уперлась, там вот уперлась в том углу, и все. Ей хода нету. Поэтому с этими стяжками вот эти таких основных два момента есть. Толщина лучше всего от 4 сантиметров и демпферную ленту. И тогда данная стяжка, в принципе, может к вашему полу и не прилипать. И все будет нормально. Она у нас прочная, в принципе, ничего с ней никогда не случится. Про эту стяжку вроде все мы сказали. Еще в конце посмотрим, усилили мы ее или нет вот такими мерами. Сейчас будет разговор про совершенно другую стяжку. Внимание, дорогие друзья! Совершенно другая стяжка. Это стяжка цементно-песчаная, та же самая, но в мешках, которые можно делать слой от 1 сантиметра. Это совершенно другая стяжка. Я вам сейчас ее тоже покажу. Она вот у нас там заливалась. Сейчас, минуточку, я тоже сниму телефончик. Хоба. Вот смотрите. Вот это уже другой вид стяжки. Это цементно-песчаная стяжечка, которая в мешочках. В данном случае Тайфун М44. Но их сейчас очень много, таких стяжек. Ими можно делать слой от 1 сантиметра. Пожалуйста. В чем здесь смысл в таких вот стяжках? Почему же ими можно заливать от сантиметра и как это правильно сделать? Здесь, как можно видеть, смотрите. Вот здесь у нас вот это была уже сухая стяжка, вот это. А вот здесь вот уже, вот такая линия даже видно, начинали заливать мы вот этой в мешках. Эта стяжка, если мы ее льем тонким слоем, она у нас уже должна прилипать к полу. Видите, вот здесь вот, она у нас к полу везде вот сцепилась с полом. Она, то есть, прилипает к полу, и за счет этого она держится. И ей уже без разницы, какой там слой. Можно сантиметр, можно 3. В чем разница? Здесь вот эта стяжка, да, она более прочная. Видите, она такая твердая. Эта стяжечка, она уже помягче будет. Она будет помягче. Видите, то есть она такая помягче. Будет она помягче. Но она и более пластичная, что ли, да? То есть ее уже вот такими кусками, она уже у нас не отбивается. И вот здесь вот ее, я вам сейчас возьму перфораторчик, да, попробую ее сбить чуть-чуть. Так, дорогие друзья, минуточку, где там наша пика? Ага, угу. Ну ладно, я вот так вам покажу. Вот смотрите, ее вот здесь вот уже отбить невозможно. Видите, от пола. Видите, то есть она у нас к полу прилипла. Вот здесь вот у нас уже, видите, это стык стяжки. Это вот это в мешках, а это полусухой. Смотрите сюда. То есть видно, она к полу вообще не держится. А это отлично держится. Видите, как она? О! То есть вот эта сухая, она вся отходит. А этой без разницы. То есть она... О, можно так ее побить. И можно увидеть. Я здесь вот пробовал, да, отбивал. Здесь же тоже стык был.
То есть она, видите как? Она только крошится, грубо говоря, видно, да? Вот она, то есть как бы. И к полу, видите, как она? Она держится. Ее можно отбить только такими маленькими кусочками. Вот эту вот стяжку в мешках. В этой стяжке в чем смысл? Эта стяжка это что-то, грубо говоря, среднее между вот такой стяжкой и плиточным клеем. То есть она более эластичная и она лучше прилипает к полу. И за счет этого она и держится. И ей, соответственно, можно и заливать от 1 сантиметра. Вот, поэтому вот это основная разница. И вот уже для этой стяжки, если мы льем сантиметром, она у нас обязательно должна к полу прилипать. Это основной момент. Вот здесь вот видно. То есть она, вот это уже стяжка. К полу везде поприлипала. И видите, как она. Ее так вот кусками уже вот такими не снимешь и никак ты не отобьешь. Вот. То есть, видите, она везде вот держится, камень. Звук. О. Ну, думаю, вы поняли смысл. Давайте еще, да? О. То есть ее уже все, ты так не отобьешь. Ее вот так вот уже не подцепишь. Все, она у нас пластичная. О. Вот так вот, такой главный момент. То есть поняли, думаю, в чем здесь смысл. Я вам еще потом сниму сейчас, да, уже камеру поставлю. Вот этот участочек буду отбивать. То есть вот здесь вот у нас вот эта стяжка, которая в мешках, а вот это полусухая цементопесчаная. И вы увидите, что ее от пола вот это будет вибрировать, отходить. Эту вы уже отсюда не отобьете. Ну, я думаю, понятно. Вот здесь был точно такой участок, видите? То есть она нигде вообще не отходит. Она, да. Помните только единственный момент, что вот эта стяжка гораздо более прочная. И у нее другой принцип. А эта стяжка, она будет, да, чуть помягче. Ну, потому что в ней полимеры, она такая более клейкая, да, более эластичная, более мягкая. Ну, для квартир где-то, да, в принципе, этой прочности достаточно. Это М200 по прочности. Если вы добавите еще клея, она еще прочность уменьшится. Будет там М150. Но это достаточно. Никаких вопросов с ней не будет. Поэтому вот так вот. Такая вот разница. И сейчас вот я уже камерку поставлю. Здесь дальше все подбиваю, да, вот эти вот стяжечку, она легко сбивается. Еще сниму вам в конце вот это закрепление стяжки, помогает или нет. Там мне есть видео, как мы здесь сделали, посмотрите, если интересно. И вот этот вот участочек наглядно будет видно, как она вот здесь, вот эта стяжка в мешках держится. Поэтому так вот, посмотрите, будет интересно.